дело в данном месте, разработка графика обслуживания. Программа сотрудничества на взаимовыгодных условиях. Сезонные наемные работники, сезонные наемные работники по обслуживанию посетителей, по обслуживанию парка. Постоянный персонал. Система сотрудничества с образовательными организациями. Вузы, Участие в разработке проектных решений могут принимать: это архитектурные узы, художественные, экономисты, менеджеры, дендрологи. И инженеры и тому подобные специальности э, могут оказать серьезную и существенную э, пользу для проектирования. Школы и школьные учреждения. Школьников можно привлекать э, к их пропаганде городской и парковой культуры. Система сотрудничества с общественными организациями. Программа сотрудничества с общественными организациями это отдельный э, этап, который следует разрабатывать и зайти. Далее. Формирование общественного мнения как для поддержки инициатив по сохранению парка, так и для креативных мероприятий, направленных на обмен мнениями, пожеланиями между гражданами и проектировщиками. Это программа соучастия. В нее входит пропаганда защиты парка, привлечение политических и общественных организаций, селекция специалистов из общественности. Пропаганда соучастия, расчет социальных выгод для соучастников, организация рекламной кампании. Пропаганда городской культуры, партийной культуры, привлечение к пропаганде учебных учреждений, разработка программы волонтерской работы в парке. Дальше. Разработка проекта. Всестороннее соучастие, разработка стратегии реализации проекта с учетом максимальной экономии и минимизации финансовых затрат. Точное юридическое определение всех зон парка, формирование правил пользования парковыми зонами, Формирование правил пользования зелеными насаждениями и объектами инфраструктуры. Определение этапов развития парка. Разработка проекта первой очереди реализации и формирование социальной среды парка.